подей на телеканале ЛОД, студии Юлия Бетмирова. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Правительство выделит порядка 40 миллионов гривен на восстановление инфраструктуры Сватова. Руководитель области опроверг информацию о нарушениях при размещении военных складов у Сватова. Около 40 миллионов гривен на восстановление инфраструктуры и социальных объектов города Сватова, пострадавших от пожара на складах ракетно-артиллерийского вооружения, планируется выделить из резервного фонда Кабмина. Об этом журналистам сообщил вице-премьер-министр Украины Геннадий Зубко. Сватова побывал вице-премьер-министр Украины Геннадий Зубко. Он посетил ряд разрушенных объектов, после чего провел совещание, где определились, что нужно для восстановления инфраструктуры города. Это порядка 40 миллионов гривен под конкретный график работ. По багатоповерхівкам також ми до вівторка будемо бачити всі терміни. Якщо ми будемо бачити, що будівельні компанії, які вже тут працюють, беруть великі терміни, ми будемо додавати будівельні компанії з Харкова, з Дніпропетровська і з Києва. Так, також саме з понеділка ми будемо направляти сюди державне підприємство Укрбут. Работы по восстановлению жилых домов в городе идут полным ходом. Первыми, кто откликнулся на трагедию жителей Сватова, стали местные предприниматели и волонтеры Харьковской области. После взрывов, то есть на следующий день, занимались только тем, что ремонтировали закрывали разбитые окна, потому что попадались и бабушки, и дедушки. Надо было в первую очередь сделать помощь, потому что газа не было, и квартиры не были. То есть занимались только этим. Волонтеры вот это вот приехали с Купинска, его фамилия Курила, Владимир Сергеевич, он волонтер. Вот это занимается. Самые первые не приехали сюда к нам. Вместе с этим жители обеспокоены, что их затраты никто не возместит. Говорят, что вставляйте, берите все квитанции, потом будете писать исковое заявление, будете судиться. Ну с кем судиться, я не знаю, за государством, то ли с, ну, с военными. Всего в Сватово пострадало около 600 строений. Из них порядка 500 частных домов, 59 многоэтажек и 20 социальных объектов. Иван Полупанов, Илья Трофимов, Падия. На совещании в Сватово руководитель Луганской области Георгий Тука опроверг слухи о нарушении норм при размещении военных складов у города. Цитата. «Есть официальный доклад. Абсолютно все меры безопасности были приняты». По существующим стандартам такие составы должны располагаться на расстоянии от 500 метров от жилых домов. До ближайшего дома было 1200 метров. Требования к глубине пунктов хранения боеприпасов на 50% превышает нормативы, то есть уровень углубления еще больше, чем надо. Уровень земельного вала вдвое превышал нормативы, то есть наши вооруженные силы сделали все, даже больше, чтобы уберечься от беды. Но случилось то, что случилось, и не надо спекуляций на эту тему. Надо работать над тем, чтобы как можно быстрее вернуть мирную жизнь в город. Конец цитаты. Проект государственного бюджета Украины на 2016 год будет передан в парламент через несколько недель. Об этом сообщила министр финансов Наталья Ярайска. Мы не подали проект в парламент, так как стараемся свести этот бюджет с налоговой реформой, сказала Яреська. Ранее премьер-министр Арсений Ценюк заявил, что оба закона судьбоносны для украинского государства. По его мнению, бюджет должен приниматься одновременно с налоговой реформой, а не наоборот. Обсуждая с главами правительств Балтийского региона процесс либерализации визового режима Украины с Евросоюзом, Арсений Ценюк заявил, что Ті народні депутати, які не голосують в Верховна Раді за необхідні закони проти того, щоб Україна стала частиною Європи, мої партнери і колеги з Європейського союзу запевнили їх, запитайте краще ніж мене. Що якщо ви виконаєте технічні критерії, то політичних умов при наданні безвізового режиму не буде. І я в цьому переконаний. Это не вся информация, подготовленная нашими корреспондентами. Далее в выпуске вы узнаете о таком. Главарь террористов ЛНР выделил на неотложные вопросы главам-сепаратистам по 25 тысяч рублей. Боевики казаки провели сход и решили, что отделяются от Плотницкого. Участник программы «Возвращайся домой» о заработках в незаконной ДНР. Работников культуры и мастеров народного искусства Луганщины поздравили с профессиональным праздником. В оккупированном Красном Луче местные жители провели акцию протеста против боевиков под украинским флагом. Главарь террористов ЛНР выделил на неотложные вопросы главам сепаратистам городов и поселков по 25 тысяч рублей. А боевики-казаки провели сход и решили, отделяются от Плотницкого. Подробно об этом в традиционном обзоре. Акция протеста против боевиков под украинским флагом прошла в оккупированном Красном Луче. Местные жители уже не могут терпеть бандитских порядков террористов и все чаще бастуют, в том числе из-за невыплаты зарплаты. Такая акция против главарей так называемой ЛНР прошла и в Красном Луче. При этом митингующие подняли флаг Украины. Об этом сообщает семь дней. В частности, инициативная группа работников ФАГОТА вывесила украинский флаг на погрузчики и провела короткий митинг где предсказала быстрый крах незаконной республики. Самозванное руководство предприятия отправило свою службу безопасности, она митинг разогнала. По словам источника, руководители сепаратисты также сообщили об этом в так называемое Министерство госбезопасности ЛНР. Боевики опасаются бунта работников под украинским флагом. МГБ Псевдореспублики, в свою очередь, готовит визит в Краснолучское предприятие для проведения воспитательной работы с проукраински настроенными людьми. Проще говоря, виновных отправят на подвал. Глава незаконной ЛНР Плотницкий решил опровергнуть слухи о том, что денег в псевдореспублике нет и боевики не помогают местному населению и распорядился выдать по 25 тысяч российских рублей каждому населенному пункту своего террористического образования на неотложные вопросы. Об этом пишет UA Press Info, передает час пик. О щедрости главаря террористов рассказала так называемый руководитель его администрации Ирина Тейтсман. Также она сообщила, что эти деньги получат все 118 административных единиц. Отметим, что 25 тысяч российских рублей – это около 400 долларов США или 9,5 тысяч украинских гривен. Куда девать такую баснословную сумму, главы сепаратисты не решили, потому что неотложных вопросов накопилось много. Глава республики выделил на каждый наш населенный пункт по 25 тысяч рублей. Да, возможно, это не настолько большая сумма, но эта сумма поможет на данный момент решить какие-то именно неотложные мелкие вопросы, в том числе и, возможно, приобретение топлива для того, чтобы обрезать деревья. В псевдореспубликах боевики продолжают делить власть между собой. Теперь казаки террористической ЛНР твердо решили, что отделяются от главаря Плотницкого. В оккупированных Ровеньках по инициативе атамана местных казаков Игоря Кулькина прошел сход казачьей организации, что находится на территории незаконной ЛНР. Там решили, что осуждают политику бандитского руководства и будут идти другим путем, но не уточнили, каким именно. По-видимому, это означает, что людям стоит ждать новых столкновений и перестрелок между боевиками и казаками. Об этом сообщает Эспрессо ТВ со ссылкой на информатор. По словам закрытого источника, в сходе приняли участие казаки из Красного Луча, Стаханова и Свердловска. Двое жителей Донецкой области поехали на заработки в ДНР. На подконтрольной Украине территорию они вернулись по программе СБУ «Тебя ждут дома». Их проверили на причастность к преступлениям и отпустили домой. Один из них рассказал, что удалось заработать. Я житель Донецкой области. Хочу рассказать, как я попал под территорию ДНР. Повезли нас в Усиноватых, типа на учение. Ну, потом я позвонил маме, я говорю, домой хочу. Домой нас не отпускали, посадили в яму, мы отсидели в яме 4 суток, чистили окопы, подавали, ну, носили воду, потом в комнатах убирали, работали, короче. Ну, ничего мы там не заработали, но потом все-таки мама добилась то, что нас отпустили. Друг, вот, который меня позвал, там служил, остался, я уехал, а его там же, ну, свои же и убили. Спасибо военным, ну, ну нашему вот военным украинской армии что тоже ну отпустили, что поняли, что глупо совершил. 9 ноября – Всеукраинский день работников культуры и мастеров народного искусства. За год на Луганщине в этой сфере удалось сделать многое. На подконтрольную территорию перевели областные учреждения – театр, музей, филармонию, библиотеку, центр народного творчества. Сейчас эти коллективы работают в новых условиях, пополняют фонды и собирают аншлаги на свои выступления. Накануне праздника в Северодонецком музыкальном училище состоялось торжественное собрание. Профессиональный праздник работников культуры собрал в одном зале тех, кто увлечен искусством. В течение последнего года некоторые областные учреждения культуры были вынуждены переехать из оккупированной территории и продолжить работу в других городах. 12 конкурсов исполнительского мастерства. Среди 5 тысяч, более 5 тысяч учащихся школ статического воспитания более половиной тысяч приняли в них участие. Это большая, я считаю, победа и достижение. Руководители учреждений и отдельных коллективов были отмечены областными наградами и грамотами. Аплодисменты в этот день звучали не от зрителей, а от коллег. Елена Ханенко более 30 лет руководит детским ансамблем. О своей работе говорит, что это вторая жизнь. И расставаться с этим состоянием она не намерена. Я живу этим. Я еще, вот знаете, как говорят, не наигралась. Я еще в детстве. Я, ну вот мне хочется творить, создавать. Хочется оставаться в этом в детстве как можно дольше. В планах руководства области развивать то, что уже создано, уделять больше внимания районным клубам и домам культуры, которые сегодня работают вопреки всем трудностям. Сталкивались с уникальными случаями, когда директор клуба, она же и руководитель театральной студии, она же и хореограф, она же шьет костюмы. То есть настолько наполнена жизнь клуба, и не верится, что это может делать всего лишь один человек на одну ставку. То есть есть действительно труженики, настоящие профессионалы, влюбленные в свое дело, и я ими горжусь, и их сегодня поздравляю с праздником. Подарком для всех присутствующих стал спектакль Луганского областного музыкально-драматического театра «Осторожно, женщины». Наталья Войнова, Вадим Цветков, Падии. И в продолжении выпуска новости за рубежом. Еврокомиссия ухудшила прогноз по российской экономике. Об этом говорится в докладе комиссии, пишет газета.ру. В частности, по итогам 2015 года российская экономика рухнет на 3,7% ВВП. В 2016-м эксперты прогнозируют продолжение падения экономики. В подтверждение российского экономического краха подскочил курс доллара. Рубль на московской бирже теряет в цене. В ближайшее время негативное влияние на курс российской валюты будут оказывать укрепление курса доллара по отношению к евро и удешевление нефти на фоне увеличения ее запасов в США. И о погоде на 7 ноября в Луганской области переменная облачность без осадков. Ночью и утром местами туман. Ветер восточный 3,8 метров в секунду. Температура воздуха ночью от 2 градусов мороза до 3 тепла. Днем 4,9 градусов тепла. В Северодонецке ночью минус 2, минус 4. Днем 7,9 градусов тепла. В Луганске температура ночью минус 2, минус 4. Днем 7,9 градусов тепла. На этом все. Самая свежая информация о событиях в Луганской области на сайте Lotal.ua и в новостях Радио Обязательно встретимся на нашем канале. Я желаю вам только хороших новостей.